Сняв стопорное кольцо, разбираем двигатель. Сразу с подшипников, с обоих подшипников снимаем пыльники. Сам ротор на сварку. Кстати, можно посмотреть, что статор двигателя наматывали какие-то юные техники руками. Это не машинная намотка. Она напомнила меня в детстве, как я сам мотал моторчики, пытался. После сварки в оба подшипника закладываем хорошую смазку. Сам вал изготовлен из какого-то пластилина, потому что на ведущей звездочке нету никаких вмятин, а на валу мы видим с двух сторон приличные вмятины. Несем их на сварку и завариваем, потому что звездочка болтается очень сильно. Защитная шайба ведущей звездочки сама по себе очень похожа на москвичевскую шайбу рессорной втулки, только значительно тоньше. Заварить ее, конечно, не получится, материал прогорит, но идеально подходит металлическая крышка от ручной консервации, от обычных стеклянных банок. Она сделана из нержавейки и имеет специфическую форму, такую же, как у шайбы. Просто ее надо вырезать теперь. И все. Сделать отверстие пазовое на посадку. И будет шайба, причем из нержавейки. С помощью набора надфилей вырезаем в крышке отверстие по форме посадочного нашего вала. Она в него легко входит. И теперь остается дело за малым. Взять болгарку и вырезать шайбу. И зачистить ее. Так, вот наша шайба. По форме она один в один с родной. Но немножко корявенькая. Для этого берем в шуруповерт или в дрель, вставляем наш вал. Одеваем на него шайбу. И взяв в руки болгарку, включив шуруповерт и болгарку одновременно, ее центруем, приводим в красивый вид. Так, зажимаем свежесобранный моторчик у тиски и ставим аккумуляторы и проверяем, что он работает, что мы все собрали правильно. Работает. Прикручиваем к моторчику несущую пластину. Самое главное, ее прикручивая, используем резьбовой герметик на винтиках. Корпус подчищаем и, используя принцип «не навреди», ничего с ним больше делать не будем. Вроде как чуть-чуть съеденный, ну и бог с ним, будет работать. Сквозной дырки нету. Прикручиваем дальше к опорной пластине масляный насос. И дальше все собираем в обратном порядке. Ничего тут военного нету. Нюанс следующий. Плохое зацепление у шестеренки масляного насоса за ведущую шестерню. Его практически нет. Я при работе пилы давно замечал, что масляного бачка хватает на 3-4 заряда аккумуляторов, что очень мало подает масло. Скорее всего, причина в этом. Будем устранять. Выкусываем кусок дужки крепления маслонасоса и на винтик
на шурупчик, кидаем шайбочку и скручиваем нашу конструкцию. Маслонасос у нас сместился ближе к ведущей шестеренке, и все нормально зафункционировало. Собрав пилу, обнаружился еще один дефект. Пружина, которая по идее должна предохранять от перегиба трубку маслопровода, ее наоборот пережимает. Тоже может из-за этого быть очень плохая подача масла. Сейчас будем исправлять это дело. Пружина убрана, и трубка стала без перегибов по-человечески. Момент у нас еще такой, очень важный. Пружинку, которая стоит между шестерней маслонасоса и ведущей звездочкой, обязательно надо ставить, чтобы она при вращении витки двигались, как в мясорубке, к наружу. Потому что мусор должен выкидываться оттуда, а не засасываться вовнутрь. Это очень важно. Так, последний болтик закручен. Проверяем пилку. Аккумуляторы вставлены. Что радует, маслонасос зафункционировал просто шикарно. Все, работы, можно сказать, закончены. Звездочку мы поищем новенькую. Так, итоги. Пила хоть и пострадала из-за халатной сборки, из-за того, что не были закручены 3 болта на резьбовой герметик, она скоро все равно вышла бы из строя. По причине развалилась бы звездочка, полетел бы вал двигателя, по-любому его бы додолбало, он развалился. И как дополнительный у нее дефект, очень плохо работал маслонасос. По 2 причинам. Плохо прилегала шестерня к ведущей шестерне маслонасоса, и была пережата трубка маслонасоса. Так, все. Пила снова в строю.